Доброго времени суток! Вашему вниманию предлагается блок двигателя Mercedes W215KL. Серийный номер производителя указан в описании. Блок двигателя для Mercedes W215KL 1999, 2006 М275, М285, 6,5L, AMG, в сборе с коленвалом и поршнями, имеются незначительные задиры в некоторых цилиндрах, деталь находится в Санкт-Петербурге, склад Красное Село. Пожалуйста, ознакомьтесь с представленными фотографиями и оставьте заказ, если вас заинтересовала данная запчасть.